Привет всем владельцам ВАЗ-2114. Купил себе такую вот машинку. Расскажу вкратце, быстренько историю про заднюю дверь, может кому поможет. В общем, вся она поскрипывает, конечно, машина. Ну, меня это не напрягает, машина русская, как бы. Вот, но стала стучать задняя дверь. Прям вот стучит, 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 вымотала мне все мозги, довела меня до потери сознательности, что я только не делал, там пытался замок регулировать, там потом уплотнитель там по советам поменял, от какой-то другой лады поставил, более толстый, купил новый. В общем, что только не делал, все облазил, стучит и стучит и стучит. Причем стучит даже на ровные дороги. Едешь, она все равно стучит. При этом как бы дверь закрывается плотно, все нормально подтягивается, но стучит. В общем, дошел я уже до точки кипения, уже плюнул, забил на это. Вот, но потом как-то в один прекрасный момент дверь открыл и посмотрел на замок. До этого я на него 25 тысяч раз смотрел, как бы этого не видел. И вот эта вот шпилька или ось, как ее назвать, на которой стоит сам язычок. В общем, она очень коротенькая, и она немножечко вылезла сюда наружу, вот именно сюда, вот где я снимаю, в эту сторону. И язычок, получается, на этой шпильке держался только на одной оси. Соответственно, я стоял криво, и дверь постоянно из-за этого подстукивала. Вставил его, капнул на него суперклея, вставил его назад, и проблема решилась. Так что вот обращайте внимание на вот эту вот мелочь в первую очередь, а потом ищите дальше причины.